рекрутеры и инвесторы всегда подмечают, кто вовремя, кто на месте, кто во внимании. Никита, Саша, обратите внимание на время. Услышали. Алиса, Маша, Федя. Лёш, но время работать. Я зарегистрировался, потому что, типа, ну, надо там Gmail ввести, а знает Gmail только папа, и я папе не могу дозвониться. Ну, значит, останешься, у нас еще будет время сегодня. Дорогие друзья, все должны быть в зале. Посмотрите на часы. Все ли в зале сидят? Еще раз обращаю ваше внимание, образ о вас, как о предпринимателе, складывается из мелочей. И то, насколько вы точны, то, насколько вы вовремя, если вы не можете взять ответственность за то, чтобы прийти в 15 минут. Да? Хорошо, хочу вас поздравить. У нас все определились, вошли в проекты, и даже 2 проекта объединились в один, таким образом усиливая друг друга. Арт-кафе вливается в арт-отель. Одно кафе с тематикой на территории арт-отеля, второе кафе для детей. Маша, 3 проекта будет в одном. И этот проект сразу становится сильнее. Ощущаете? Итак, смотрите. Те руководители проектов, у которых теперь есть правая рука, на вас двойная ответственность. Вы несете ответственность за себя, за проект и еще за человека в команде. Вы отдаете им задачи, которые не успеваете делать, или ставите новые задачи. Поиск конкурентов, поиск помещения, изучение технологий. Плюс контролируете, уже вы ставите им сроки. Чисто технически, если Мария Ионочкина в моей тьюторской команде и к ней присоединился человек, то я курирую теперь и Алису Пилипенко. Да? То есть проект остается в той же тьюторской группе с тем же тьютором на данный момент. Хорошо? Все. Еще были вопросы, могут ли войти в команду люди не из полета? Да. Если вы их организовываете, они вам помогают, пожалуйста, усиливайте себя, создавайте команду, приобретайте опыт руководителя. Благодарю, передаю микрофон Демьяну Михайловичу. Поздравляю. Так. Вас поздравляю. Огромная работа проделана, очень круто. Своими словами, помните, что своими словами просто повторю то, что произошло. Вы продолжаете жить своей мечтой, у вас есть большая мечта и большие планы. Это называется ваш проект. Но когда вы объединяетесь с кем-то и входите в какую-то команду, вы приближаетесь еще больше на шаг к своей мечте, потому что вам нужно заниматься профессиональной деятельностью уже сегодня. Ради этого объединения, окей? Свою мечту продолжайте держать в голове, это крайне важно. Кто устал? Очень сильно так устал, чтобы я ориентировался и не загружал именно этого человека. Вот очень сильно устал, и он сейчас готов сказать, что все, я на последнем издыхании. Поднимите руку, пожалуйста. Угу. Ладно. Мы сейчас посмотрим с вами 2 выступления предпринимателей. Я выбрал из Соединенных Штатов Америки, это выступление на сцене TED. Они будут с субтитрами, но говорить будут вам на английском. Поэтому практикуйте, смотрите внимательно. Кто у нас будет первый?
Ну, давайте. Да, поднимайте полностью. Now, I wanted to start with a question. When was the last time you were called childish? For kids like me, being called childish can be a frequent occurrence. Давайте перезапустим, потому что качество нас всегда зависит от интернета. Абсолютно неважно. У нас вообще рабочая обстановка. Дайте мне второй тогда ролик, а это потом перезапустите. Что-что? Да, да. I've always had a fascination for computers and technology, and I made a few apps for the iPhone, iPod Touch, and iPad. I'd like to share a couple with you today. My first app was a unique fortune teller called Earth Fortune that would display different colors of Earth depending. Хороший кейс, кстати, обратите внимание. Готовите презентацию, у вас все просчитано, у вас все отрепетировано, но в момент выступления у вас будут технические сбои. Что тут делать? Ну, вот в случае с этой историей это кэш и это Windows, поэтому просто убираем, закрываем их, еще раз открываете просто в новых вкладках. Должно получиться круто. Когда будете готовы, просто махните, рукой посмотрим, полностью закрыть, потом еще раз открыть. Не страшно. Эти две истории я вам хотел показать. Внимательно посмотрите, что там происходило с ребятами. Они рассказывают достаточно длинные истории своего успеха и неуспеха в том числе. Обратите внимание, они работают прямо сейчас параллельно с вами, где-то в мире, с ними можно связаться, обменяться впечатлениями, как они работали своим проектом, какие команды они, как они объединяли свою команду и так далее, и так далее. Если необходимо, вы всегда можете связаться с ними. Более того, огромное количество детей прямо сейчас занимается разработкой своего бизнеса. Продолжаем. I've always had a fascination for computers and technology, and I made a few apps for the iPhone, iPod Touch, and iPad. I'd like to share a couple with you today. My first app was a unique fortune teller called Earth Fortune that would display different colors of Earth depending on what your fortune was. And my favorite and most successful app is Bustin' Bieber, which is a Justin Bieber whack-a-mole. I created it because a lot of people at school disliked Justin Bieber a little bit, so I decided to make the app. So I went to work programming it, and I released it just before the holidays in 2010. A lot of people ask me, how did I make these? A lot of times it's because the person who asked the question wants to make an app also. A lot of kids these days like to play games, but now they want to make them. And it's difficult because not many kids know where to go to find out how to make a program. I mean, for soccer, you could go to a soccer team. For violin, you could get lessons for a violin. But what if you want to make an app? And the kids' parents might have done some of these things when they were young, but not many parents have written apps. Where do you go to find out how to make an app? Well, this is how I approached it. This is what I did. First of all, I've been programming in multiple other programming languages to get the basics down, such as Python, C, Java, etc. And then Apple released the iPhone, and with it, the iPhone Software Development Kit. And the Software Development Kit is a suite of tools for creating and programming an iPhone app. This opened up a whole new world of possibilities for me. And after playing with the Software Development Kit a little bit, I made a couple apps. I made some test apps. One of them happened to be Earth Fortune. And I was ready to put Earth Fortune on the App Store. And so I persuaded my parents to pay the $99 fee to be able to put my apps on the App Store. They agreed, and now I have apps on the App Store.
I've gotten a lot of interest and encouragement from my family, friends, teachers, and even people at the Apple Store, and that's been a huge help to me. I've got a lot of inspiration from Steve Jobs. And I started an app club at school, and a teacher at my school is kindly sponsoring my app club. Any student at my school can come and learn how to design an app. This is so I can share my experiences with others. There's these programs called the iPad Pilot Program, and some districts have them. I'm fortunate enough to be part of one. A big challenge is, how should the iPads be used, and what apps should we put on the iPads? So we're getting feedback from teachers at the school to see what kind of apps they'd like. When we design the app and we sell it, it will be free to local districts and other districts that we sell to. All the money from that will go into the local ed foundations. These days, students usually know a little bit more than teachers with the technology. So, sorry. So this is a resource to teachers, and educators should recognize this resource and make good use of it. I'd like to finish up by saying what I'd like to do in the future. First of all, I'd like to create more apps, more games. I'm working with a third-party company to make an app. I'd like to get into Android programming and development. And I'd like to continue my app club and find other ways for students to share knowledge with others. Thank you. И нам нужна будет, да, вторая история. Все хорошо? Хорошо. Ну, тут давайте, да, без комментариев. Понятно, вы увидели историю. Я думаю, что вам потребовалось приличное количество времени для того, чтобы научиться сделать первое приложение. Об этом рассказал. Но это так коротко рассказывается. На самом деле за этим стоит огромный труд. Вот просто сравните с тем, что вы делаете сегодня со своим проектом. И давайте посмотрим вторую историю. Now, I wanted to start with the question, when was the last time you were called childish? For kids like me, being called childish can be a frequent occurrence. Every time we make irrational demands, exhibit irresponsible behavior, or display any other signs of being normal American citizens, we are called childish. Which really bothers me. After all, take a look at these events. Imperialism and colonization, world wars, George W. Bush. Ask yourself, who's responsible? Adults. Now, what have kids done? Well, Anne Frank touched millions with her powerful account of the Holocaust. Ruby Bridges helped to end segregation in the United States. And most recently, Charlie Simpson helped to raise 120,000 pounds for Haiti on his little bike. So as you can see evidenced by such examples, age has absolutely nothing to do with it. The traits the word childish addresses are seen so often in adults that we should abolish this age discriminatory word when it comes to criticizing behavior associated with irresponsibility and irrational thinking. Thank you. Then again, who's to say that irrational thinking aren't exactly what the world needs? Maybe you've had grand plans before, but stopped yourself thinking, that's impossible, or that costs as much when it comes to hopeful thinking, like my wish that no one went hungry, or any kind of utopia. How many of you still dream like that and believe in the possibilities? Sometimes a knowledge of history and the past failures of utopian ideals
then the food stocks would become depleted and scarce and lead to chaos. On the other hand, we kids still dream about perfection. And that's a good thing, because in order to make anything a reality, you have to dream about it first. In many ways, our audacity to imagine helps push the boundaries of possibility. For instance, the Museum of Glass in Tacoma, Washington, my home state, yoo-hoo, Washington, has a program called Kids Design Glass, and kids draw their own ideas for glass art. Now, the resident artists said that they got some of their best ideas from the program because kids don't think about the limitations of how hard it can be to blow glass into certain shapes. They just think of good ideas. Now, when you think of glass, you might think of colorful Chihuly designs or maybe Italian vases, but kids challenge glass artists to go beyond that, into the realm of broken-hearted snakes and bacon boys, who you can see as meat vision. Now, our inherent wisdom does outsiders' knowledge, learning from adults, and we have a lot to share. I think that adults should start learning from kids. Now, I do most of my speaking in front of an education crowd, teachers and students, and I like this analogy. It shouldn't just be head of the classroom telling students, do this, do that. Should learning between grown-ups and kids should be reciprocal. The reality, unfortunately, is a little different, and it has a lot to do with trust, or a lack of it. Now, if you don't trust someone, you place restrictions on them, right? If I doubt my older sister's ability to pay back the 10% interest I established on her last, hold her ability to get more money from me until she pays it back. True story, by the way. Now, adults seem to have a prevalently restrictive attitude towards kids, from every don't do that, don't do this in the school handbook, to restrictions on school internet use. As history, regimes become oppressive when they're fearful about keeping control. And although adults may not be quite at the level of totalitarian regimes, kids have no or very little say in making the rules, when really the attitude should be reciprocal, meaning population should learn and take into account the wishes of the younger population. Now, what's even worse than restriction is that it's often underestimate kids' abilities. We love challenges, but when expectations are low, trust me, we will sink to them. My own parents had anything but low expectations for me and my sister. Okay, so they didn't tell us to become doctors or lawyers or anything like that, but my dad did read to us about Aristotle and pioneer germ fighters when lots of other kids were hearing the wheels on the bus go round and round. Well, we heard that one too, but pioneer germ fighters totally rules. I love to write from the age of 4, and when I was 6, my mom bought me my own laptop equipped with Microsoft Word. Thank you, Bill Gates, and thank you, Mom. I wrote over 300 short stories on that little laptop, and I wanted to get published. Instead of just scoffing at this heresy that a kid wanted to get published or saying, wait until you're older, my parents were really supportive. Many publishers were not quite so encouraging. One large children's publisher ironically saying that they didn't work with children. Might want a children's publisher not work with children. I don't know, you're kind of alienating large client there. Now, one publisher, Action Publishing, was willing to take that leap and trust me and to listen to what I had to say. They published my first book, Flying Fingers, you see it here, and from there on, it's gone to speaking at hundreds of schools, keynoting to thousands of educators, and finally today, speaking to you. I appreciate your attention today because to show that you truly care, you listen. But there's a problem with this rosy picture of kids being so much better than adults. Kids grow up and become adults just like you. Or just like you? Really? The goal is not to turn kids into your kind of adult, but rather better adults than you have been, which may be a little challenging considering your guys' credentials. But the way progress happens is because new generations and new eras grow and develop and become better than the previous ones. It's the reason we're not in the dark ages anymore. No matter your position or place in life, it is imperative to create opportunities for children so that we can grow up to blow you away. Adults and fellow TEDsters, you need to listen and learn from kids, and trust us and expect more from us.
You must lend an ear today because we are the leaders of tomorrow, which means we're going to be taking care of you when you're old and senile. No, just kidding. Actually, no, really, we are going to be the next generation, the one who will bring this world forward. And in case you don't think that this really has meaning for you, remember that cloning is possible, and that involves going through childhood again, in which case you will want to be heard just like my generation. Now, the world needs opportunities for new leaders and new ideas. Kids need opportunities to lead and succeed. Are you ready to make the match? Because the world's problems shouldn't be the human family's heirloom. Thank you. Thank you. Пожалуйста, аплодисменты. Даже если наш этот спикер не слышит, я думаю, что она заслуживает. Так же, как и все вы. Моя цель. Я передам все, что я знаю вам, для того, чтобы мы могли создать успешные проекты. Какие два момента вы отметили вот в этих выступлениях? Кто хочет сказать свое мнение, пожалуйста, прямо сейчас. Дети будущее. Бизнес-моменты тогда еще отметьте. Какие бизнес-моменты вы отследили, или проектные моменты? Что у них получилось? Не побоялись, создали программу, не побоялись опять выглядеть смешно, нелепо. И еще была фраза. А вы хотели сказать? А вы? И вы. Хорошо, ну тогда, да, продолжайте стремиться к своей идее именно в том темпе, в котором вы двигаетесь сейчас, милые леди. Сейчас мы наработаемся еще. У вас есть возможность, объединившись в команды, да, все уже произошло. Где Лена? Это все уже произошло. Мы можем сесть в группке, быстро накидать с помощью листиков. Да, внутри можем. Подождите, прежде чем мы это сделаем. Те, у кого самостоятельная работа с проектом, помним, да? Я точно знаю таких ребят. Обратите внимание, там нету вот на сцене выступает один спикер, который представляет свою историю. Но посмотрите, она все время рассказывает о своем сотрудничестве и о тех, кого он вовлекал в свою команду. У меня к вам большая просьба. Первые, кого просьба и задание, а потом расскажете, через воскресенье мы встретимся. Впрочем, это можно рассказать и в Trello. Первый, кто окажется в вашей команде, это ваши родители. Надо вовлечь в свой проект, в свою идею самого сложного человека, вашего родителя. Выбирайте папу или маму. Кому удастся и папу, маму, отлично. Они входят в вашу команду как наставники, менторы, как поддержка. Окей? Обратите внимание, что очень много решили вопросов дети, об этом говорят на сцене. Только после того, как получили поддержку от своего родителя. Это важно. Более того, когда вы будете об этом говорить дома, у вас первое получится навык сложных переговоров, вы его решите, надо пройти сейчас. Там не будет зрителей, вы будете решать это наедине. Это важно. Второе. Вы получите очень мощную поддержку. Человек, самый близкий, который рядом с вами находится, будет знать, чем вы заняты. То есть умение донести мысль хотя бы до одного взрослого вам потребуется мгновенно, как только у вас будет готовый продукт, и он выйдет. Вот сейчас прямо этому научитесь. Ну, а родители, действительно, очень сложная история, но зато, если вы их убедите, вы надежный партнер в вашем бизнесе. И вторая история по поводу вовлечения друзей в школе, вообще окружения в свои проекты. Тщательно готовьтесь и начните это уже делать. Про социальные аккаунты говорили? Говорили. В общем, вот там это и можно делать, пока без личных переговоров. Например, устроить опрос, кто готов войти в мою команду. У меня вот есть такой проект, нужны раз, два, три такие-то люди, они будут делать раз, два, три такие-то вещи. Пометьте себе эту историю, свою команду. Просто на идею приглашать команду, определите им задачи. И тогда у вас придут очень точные люди в команду. Важно.
вам сейчас точно вокруг себя создать самую первую свою просто мечта его создать. Прошу вас сразу объединять вокруг себя. Те сейчас уже знает, с кем объединиться. Давайте каким-то образом можем даже двигать диваны. Нам, в общем-то, это абсолютно не важно, как они стоят. Важно, чтобы вам было удобно. Давайте сейчас сядем в эти группы, объединимся, да? Вспомним, кто есть кто. И уже давайте это сделаем, а потом я поговорю в микрофон, что мы... Разбери себе стикеры и большие листочки ватмана. Должен работать. В крайнем случае, я возьму микрофон, ничего страшного. Времени. Я прошу еще раз просто объединиться в команде и в полный... Забирайте себе листы ватмана на команду. Забирайте. Прям садись в него. Да, очень нежно. Мгм. Здесь команда? В команде. То же самое. Да? Если кому удобно, можно на полу устраиваться. Можно на полу устраиваться, можно на сцене устроиться. Нормальный рабочий процесс. Нормальная организация воркшопа. У нас времени просто, да, там не очень много. Я жду, пока все будут готовы и будет тишина в зале.
У нас... Ну, еще минутка. Елена. Еще минутка. Если кто-то хочет продолжить работу над проектом, сейчас я попрошу уже замолчать. Благодарю. 3, 2. Спасибо за комментарий. Все в порядке, у нас рабочий процесс. Так, у вас у всех есть ватманы, есть, надеюсь, 20 стикеров, и есть, надеюсь, маркер. Ну или ручка, или карандаш, вам не суть, вам нужно несколько линий будет провести. Те, у кого нету, значит, тот не взял за 6 минут времени себе рабочие материалы. Что мы сейчас делаем? Мы работаем с бумажным Trello. Давайте его назовем именно так. Ваша задача. Мы сейчас начнем, потом мы прервемся на обед, а потом мы вернемся к этому листу и дорабатывать его еще будем на следующем. Поняли? На следующей тьюторской работе. И подготовимся к выступлениям на сцене. Благодарю. 20 стикеров. Можете их уже разложить по бумаге. Вы просто их будете постоянно перекладывать. Вам нужно представить, что вы делаете презентацию из 20 слайдов, в которой вы рассказываете о своем проекте. Пока просто приготовьте себе 20, потому что потом будете очень быстро на них писать. 20 штук. 20 стикеров. Приготовьте себе. А прямо их вот, да, уже, что потом на это не тратить, только писать. И перекладывать сами стикеры.
Просто их, да, в свободном порядке сейчас поклейте на лист. Есть стикеры у вас? Отлично. Прекрасно. Кстати, лишнего не надо. Слушайте, а у меня такое предложение, Елена, а давайте введем баллы, чтобы за организационную работу. Приз от меня к 16 апреля. А я все равно это включу в наш проект. $20 стикеров больше не нужно. Погнали. На последнем, ну, на любом пока, он еще не последний, стикере напишите конечную цель вашего проекта. Что в итоге появится в мире? Конечная идеальная цель. Когда-то. Конечная станция. Отлично. И поставьте там циферку 20, чтобы это был последний наш слайд. Да. Да. Поскольку у вас общие теперь истории, вы это обсуждаете вместе, что писать на последнем листочке. И поставьте на нем цифру 20 где-то в уголочке, оно будет полезно. Уже пора написать на 20-м. Пора написать на последнем слайде конечную цель вашего проекта. Пули догоняйте. Я прошу поднять руки тех, кто написал. И я попрошу зачитать пару примеров буквально, да? Если вы не против. Новые технологии, новые планеты. Жестче. Опишите конечную компанию. Чем компания занимается? В вашем проекте есть идеальный конечный результат. В вашей команде договоритесь о том, как он будет звучать. Угу. Не презентация ресторана, мне нужно, как будет бизнес. Создание ресторана. Поскольку мы занимаемся формированием продукта, мне нужно услышать, какой конечный результат. Это не презентация, это промежуточный результат. А конечный создан ресторан? Так? Или сеть ресторанов? Или выход на пенсию после всего этого создания? Что конечный результат продукта? Формулировку тоже не создать, а созданный, например. Мы создали. То есть как факт, уже существующий факт. Идеальный конечный результат. У вас идеальный конечный... Стоп. Идеальный конечный результат. К чему вы должны прийти? Мы еще пройдем, друзья, потом по формулировкам.
Добавьте глаголов теперь, да, потому что существительные есть, все прекрасно. Теперь глаголов мы создали, и на рынке существует, или люди ходят туда, ну, вот как в настоящем времени. Продукт, которым они пользуются. У нас 4 минуты на все. Вау. Написали, да? 20-ю цифру поставьте, пожалуйста, потому что у нас есть 4 минуты для того, чтобы написать еще один лист. Нет, первый. А там напишите то, где вы находитесь сейчас. Что у вас есть сейчас? Идея или команда и идея, или презентация готова, или у вас есть первый клиент. Где вы сейчас? Вот прямо сейчас. Ну вот да. Сижу в школе взросления полет, работаю своим проектом. Ну где вы сейчас по отношению к своему продукту? Это первый самый, да. Не самое главное, просто первый слайд. Мы создали такой-то бизнес. Мы создали такую компанию. Там много лишнего. Отель. Мы создали отель. Или мы создали арт-отель. Или люди ходят в наш арт-отель. Хорошо, да, дописывайте. Да, да, это же включ. Хорошо. Хорошо, напишите полностью, потому что вас должна вдохновлять эта конечная цель. В первую очередь. Мне все тут понятно. И первый слайд срочно. У нас 2 минуты. Друзья, 2 минуты буквально. Я проверяю первый и последний слайд. Идея команд. Клиент есть один. Окей. Где вы сейчас? Первый слайд. Это где вы сейчас? Находитесь прямо сейчас по отношению к своему продукту. Что у вас уже готово? Есть идея. Презентация есть? Команда есть? Уже хорошо. Пишите 20-ю цифру. Цифры не забудьте поставить на слайдах 20 и цифру 1. Эти цифры. Где 20? Есть? 1. А где 1? Поднимите, пожалуйста, руки, у кого готово оба слайда. Спасибо, спасибо. Нет, мы трогаем, мы сейчас до перерыва с вами, до обеда, работаем только вот с этими двумя. То есть вот вы должны сделать, я проверю, что оно у всех готово, потому что потом мы к этому уже не возвращаемся. Готово, да? Спасибо, супер. Циферки поставили, 21. Ага, отлично. Оставьте, расположите, как, ну, как по дороге со станции, как железнодорожной станции, как мы будем двигаться. Цифры пока на них не ставим, потому что мы там будем хаотично писать уже после того, как вы покушаете.
Да, достаточно, да. Спасибо. А теперь поднимите руки, кто хочет обедать. Ладно, не все. Значит, еще работаем. Спасибо. Наша задача после обеда разобраться с тем, как вы продвинетесь от 1 к 20 пункту за очень короткий срок. Так, это раз. Второе, что мы сделаем, вы научитесь пользоваться Trello прямо на бумаге. Вы поймете, что в Trello отправлять. То, что мы напишем сейчас, то, что мы напишем на листочках сегодня, до конца вашего рабочего времени, вы просто потом сфотографируете, а потом перенесете в Trello. И у вас там появятся ваши борды ваших проектов. И последнее, что сегодня у вас будет готово таким образом, это будет готов шаблон презентации, где будет 20 слайдов. Разобрались? Все вместе эти 20 слайдов займут 6 минут 40 секунд. 20 слайдов по 20 секунд каждый. Я вам расскажу про этот формат выступлений. Сейчас наша задача подготовить 20 слайдов, которые очень точно описывают, как вы пройдете от сегодняшнего момента к готовому продукту. Окей? У всех будут разные сроки, совершенно разные шаги, которые вы будете делать, но они будут очень точно занесены на бумагу, и вы будете им потом следовать. Ну, если на этом эта часть закончена, пожалуйста, сохраните аккуратно так на столе порядок, и можно спокойно пойти пообедать. И возвращаемся сюда в 13:30. У нас всего лишь 30 минут на обед. Ну, отлично. 13:30. Спасибо.